الله أكبر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram жамағат, инде нығыған ғадат бойынша біз шушы круглый стол деген юлаларыбызны, шушы мероприятияларыбызны рус тілінде өткәрәбіз. Һәм шуңа күрә инде әз генә булса да сабыр итерсез инде, ләкин безнең бүгенгесе менә бүген мероприятиебыз инде рус тілінде булачак. Уважаемые братья, уважаемые гости, приветствуем вас на очередном мероприятии «Круглый стол», где мы стараемся поднимать актуальные темы, стараемся поднимать интересные вопросы, которые будут важны для мусульман, важны для нашей махалли, важны для всех людей. И поэтому, как вы увидели в объявлении, тема сегодняшнего нашего круглого стола называется «Великие люди ислама в Поволжье». И поэтому из темы понятно, что мы сегодня будем говорить об ученых. Мы сегодня будем говорить об ученых, которые жили в Поволжье. Это в основном татароязычные, татары, а также те, кто понимали их язык, тюрки. И поэтому хочется сказать то, что милость Аллаха широка, милость Аллаха необъемлема. И из милости Аллаха, что Аллах даровал нам после пророков ученых, которые могли бы нам разъяснять нашу религию, которые могли бы разъяснять слова Аллаха, которые могли бы нам доходчиво указать на действия пророка Мухаммада, на его цели, что он хотел сказать своими словами, своими действиями. И поэтому ученые, они являются наследниками пророков. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: поистине ученые – это наследники пророков. И пророки после себя не оставили в наследство ни динары, ни дирхемы, но они оставили знания. И поэтому изучать религию, слушать ученого, спрашивать у него что-либо, это является прямым приказом Аллаха в Коране, а также является изучением наследства пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И поэтому, как я уже вам сказал, милость Аллаха широка. И если бы ученые были ограничены лишь в Медине, если бы ученые были ограничены, то есть были собраны лишь в арабском полуострове, это повлекло бы за собой большие трудности для всех мусульман. Потому что мусульмане и во времена пророка, саллаллаху алейхи вассалям, после его смерти, то есть места проживания мусульман начали увеличиваться. Даже дошли до северных земель, вот где мы с вами живем, и здесь уже более 1000 лет живут мусульмане. И поэтому, уважаемые братья, после смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, знающие сподвижники начали выезжать из Медины. Кто-то поехал в Ирак, как, например, Абдуллах ибн Мас'уд. Кто-то поехал в Мекку, не остался в Медине, как, например, Абдуллах ибн Аббас. Кто-то поехал в Египет, кто-то поехал в Шам, земли Палестины, Иордании и Сирии. И то есть они расселялись среди людей и начали распространять знания. И поэтому в том числе и наши места, в том числе и Поволжье, где наши прадеды, отцы, деды и прадеды, наши предки жили столетиями, и наши места точно так же могли гордиться тем, что в них выросли ученые. И поэтому сегодняшняя наша цель круглого стола – это донести до махалли, донести до мусульман мысль о том, что ученые не только арабы, ученые не только турки,
но среди ученых были и такие, которые были нашими дедами, были татарами, у которых огромный багаж знаний и огромное наследие, которое они оставили после себя. И поэтому в сегодняшнем круглом столе мы, иншаллах, рассмотрим три великие личности мусульман в Поволжье, и каждый из хазратов подробно расскажет о определенном ученом, который жил в Поволжье. И поэтому слово передается Абдуль-Карим хазрату. Он уже как бы не нуждается в том, чтобы его представить так, ведь все мы его знаем. Он долгое время работал в нашей мечети, и вот последние 2 года он уже работает мухтасибом в Муслюмовском районе, поэтому это для нас близкий и родной человек. И он начинает наш круглый стол, и он будет рассказывать о Шихабуддине Марджани. Рахимит. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hörmətli qardaşlarım, selamni tatarcha berem, сөйләүне инде русча сөйләргә куштылар. Alhamdulillah, ничә ел Түбән Камада эшләп, әле рус телендә бик сөйләгән юк. Татар җирлегенә, мөслим җирлегенә китеп баргач, монда килгәч русча сөйләргә куштылар. Әзрәк тел ватасы булыр инде, но шулай да тырышырбыз иншалла. Тырышырбыз. Постараемся, иншалла, выразить мысль достойно на русском языке. И как Салимджан Хазрат сказал, я сегодня в определенном количестве хотел рассказать об одном из самых величайших ученых нашего народа, Шихабуддин Хазрат Марджани. Шихабуддин Марджани, который жил в 19 веке, и это такой ученый, который во многих вопросах, в очень важных вопросах, был первым реформатором. То есть он поставил точку на некоторые вопросы, которые до этого существовали среди татарского народа, среди татарских богословов, и положил начало новым открытиям. Поэтому даже его называют богатырем мысли. То есть он любил мыслить, любил иджтихад делать, изучал многие вопросы и, по милости Аллаха, приходил к результату и, альхамдулилля, основал, открыл двери к новым, скажем, к новым образам гибадата, которые на основе Корана и Сунны были, но которые потерялись в нашем народе. Один из просветителей казахского, башкирского и татарского народов, Акмулла, может быть, слышали, Акмулла, он называет Шихабуддина Марджани даже полярной звездой, которая освещает путь к духовной свободе. И это, конечно, не зря было сказано, не зря он назвал его полярной звездой, потому что мы сказали, он открыл глаза многим вопросам. Сначала хотел рассказать коротко о биографии Шихабуддина Марджани. Почему его звали Марджани? Один из его предков, точнее дед в 5-м поколении, бишинчи буын бабасы булайын дайымы, Абдул-Куддус основал деревню Марджан. Деревня Марджан, это в 50 километрах примерно
от Казани, Атня районында, в Атнинском районе находится. Поэтому их род называют Марджани. Марджани. То есть это как бы прозвище Марджани уже приходит 6-7 поколений. То есть начали назвать его род, его дедов, его отцов, деда, прадеда, прапрадеда, да, Марджани, потому что он основал вот эту деревню. И вот это имя Марджани также продолжал сам Шихаб-ад-Дин Хазрат. Отца его звали Бахауддин. Бахауддин, и родился Шихаб-ад-Дин Хазрат 3 января 1818 году в селе Ябанчы, также Атнинский район. И через несколько лет он сам пишет: мой отец, говорит, благородный отец, переехал в деревню Ташкищу на должность имама. То есть он работал имамом, его отец. И когда мне было 4 года, 4 с лишним лет, у меня мать отправилась за милостью истинного Всевышнего Аллаха. Он так пишет. То есть Анисе вафат булган. Мать умерла, когда еще Шихаб-ад-Дин Хазрату не было даже 5 лет. И он остался ятим, то есть остался без матери. Сирота, да. Предки Марджани со стороны отца и матери принадлежали к фамилиям известных имамов-мударрисов. И в одном из своих трудах Шихаб-ад-Дин Марджани насчитывает более 20 деревень, имамами в которых служили его предки. Атисы, бабасы, да, дед, прадед и так далее. То есть вот, более 20 деревень, имамами которых были его предки. Именно от них он и перенял первые сведения об истории, философии, священному Корану, о сунне пророка, саллаллаху алейхиссалям, изучал арабский язык, персидский язык, и отец обучил его также логике, то есть мышлению, скажем, да. Сам отец его, Бахауддин Хазрат, на протяжении 40 лет был имамом и преподавателем. Шихаб-ад-Дин Марджани также в одном из трудов упоминает имена 35 имамов, которые обучались у его отца. То есть отец также был довольно-таки знаменитым просветителем, имамом, преподавателем, который был причиной возникновения, скажем, многих имамов. Да? Шихаб-ад-Дин Марджани в детстве был очень шустрым и озорным мальчиком. Да, очень шустрым был. Зачем я это говорю? Потому что вот если среди наших детей есть шустрые или наших внуков, да, сыновей, озорные мальчишки, то не надо думать, все, от них уже там бандиты выйдут, да, и так далее. Нет. Аллах Та'аля тауфик берущий, Аллах Та'аля сам дает, сам открывает, альхамдулилля, пути. И вот пример, даже сам такой великий ученый, Шихаб-ад-Дин Марджани в детстве, он очень любил играть с разными животными, кошками, собаками, даже дразнил их, чтобы они между собой начали драться, то есть заставлял их драться между собой. И также его младший брат Садруддин, его звали Садруддин, он пишет, что Шихаб-ад-Дин Хазрат, Шихаб-ад-Дин Марджани в один раз он вышел во двор, увидел, говорит, кур, петухов разного цвета. И он, говорит, начал думать, почему, говорит, куры только не белые? То есть, почему они должны быть только белыми? И он даже так сделал, что взял кур, которые красного цвета, да, и как-то там закрепил хвост, то есть сделал их
подобными петухам, и этим самым заставил зарезать этих кур, чтобы остались только белые куры. То есть он вот в детстве уже соображал таким образом, он хотел, чтобы все куры были белыми. Когда он уже подрос, он как бы покаялся, он сказал, вот в молодости были, оказывается, у нас такие глупые мысли. Также он очень часто, как пишет его также брат Садриддин, тот же брат Садриддин, он очень часто любил пугать людей, особенно бабушек, старушек и маленьких детей, одевая маску. Делал маску из бумаги, одевал, да, и пугал. Однажды, говорит, даже он сам пишет, в детстве мне от одной бабушки в голову попал палкой, говорит, потому что она испугалась, подумала, что я джин, да, бес, и ударила меня. То есть вот такой озорной был. Также Шихабуддин Марджани был очень сильным, физически сильным. Он постоянно участвовал в крёште, то есть национальная борьба на поясах, да, Бильбау крёшинда, и часто выигрывал вот эти соревнования. И у него была особенность, если кто-то кого-то побеждал, он никогда не боролся с побежденным. Он всегда старался выиграть у кого? У батыров, деп айтайын, да, батырлар белән көрәшеп. Вот такой физически развитый и глубоко мыслящий молодой парень был. И в то же время он с детства не оставлял поклонения. То есть с детского возраста он постоянно, ежедневно пятикратный намаз читал. Точнее, 4 намаза читал. В то время читали, то есть не в течение года, а летом вот 4 намаза читали. 4 намаза, то есть ясту намаз время не заходит, и поэтому отец его так учил. В летнее время, начиная с мая месяца по июль месяц, они иша намаз не читали в то время. Даже в календарях не было. То есть в календарях писали, 6 мая писали ясту тошлана, то есть ясту намаз оставляется, и в июле месяце писали ясту башлана, то есть иша намаз начинается. То есть вот один из главных реформ Шихабуддина Марджани, он когда уже стал ученым, он сказал, что 5-кратный намаз обязательно должен быть. А в детстве он с отцом, они так читали. И, как пишет Садриддин, его брат, с детства он не оставлял намазы, но как-то он заболел, кожаная болезнь у него была, и он лежал в постели. После выздоровления он все оставленные намазы вернул. И в это время, он говорит, не был еще совершеннолетним. То есть, несмотря на то, что у ребенка, для ребенка, если он намаз оставляет, грех не пишется фактически, правильно же, знаем мы это. То есть, только после совершеннолетия начинается гунах язаларга, записывается грех. А вот он даже в детстве, даже те намазы, которые оставил по причине болезни, он возвращал и выстаивал, заканчивался. Первые уроки по Корану и по Сунне, по фикху, по масхабам он получил от своего деда. Его дед обучал. Начальное образование он получил в селе Ташкишу, в медресе, где отец его служил имамом. В отличие от своих сверстников, все предметы он быстро усваивал и был самым передовым шакирдом в медресе. В 9-10 лет он начал изучать сарф. Сарф, то есть грамматику арабского языка. И быстро переходит на чтение и изучение арабских книг. Когда все студенты медресе изучали на своем языке предметы, он уже начал читать
арабские книги. То есть, по милости Аллаха, он с молодости был очень грамотным. В 12-13-летнем возрасте, когда ему было 12-13 лет, он начинает писать свои брошюрки, свои труды. И вот первая брошюрка, которую он сам написал, была посвящена намазу, правилам намаза. Потом он отправляется в Узбекистан, в Бухару, в Бухаре обучается. Там он, также ему, конечно, многие правила в медресах не понравилось. Особенно он застал в медресе бездумное заучивание Корана. То есть студенты учили Коран, но смысл Корана, на изучение смысла Корана, на содержание Корана уделялось внимание не очень. Поэтому он как бы не нашел себе довольства в этом медресе, потом он отправляется в Самарканд. В медресе Ширдар обучается. И 11 лет он проводит в поисках знаний, и после 11 лет обучения он возвращается на родину. Потом он сдает экзамены в Казани, в Уфе, и в 1850 году его назначают имам-мударрисом в первой Казанской мечети, согласно указу Оренбургского духовного собрания мусульман. Также его потом, через несколько лет, назначают имамом Мухтасибом в Казани, и он начинает заниматься преподавательской деятельностью. И единственная причина, говорят, почему в свое время Марджани не был назначен муфтием, это заключалось в том, что он не знал, то есть хорошо не владел русским языком. Поэтому он, являясь реформатором, он призывал изучать русский язык. Он призывал изучать разные предметы, не только религиозные. Например, он любил алгебру. Также давал наставления, чтобы изучали студенты медресе такие предметы, как логика, как математика и другие. То есть вот именно из-за этого некоторые даже его обвиняли. Даже были обвинения в том, что он вышел из ислама. То есть зачем русскому языку обучать, в медресе, например. То есть кадимия, то есть в таком убеждении были, они поэтому даже обвиняли его, то, что он оставил, вышел из ислама. Что касается старательности Шихабуддин Хазрата, то он был очень, машаллах, набожным человеком. Он очень много внимания уделял изучению Корана. Даже советы давал своим шакирдам и в общем народу своему: в день как минимум читайте один джуз из Корана. Он так говорил. То есть вот это наставление его. То есть один джуз, знаем, да, 1/30 часть Корана. Ежедневно читайте, каждый день. То есть за месяц он сказал, что за месяц человек должен прочитывать Коран полностью. Также он, когда были такие времена, такие моменты, когда он шел в мечеть, он ставил себе цель прочитать определенную суру из Корана. Если он доходил до мечети и не закончил чтение Корана, он давал круг. То есть заходил в мечеть только тогда, когда он выполнял свою цель. То есть, например, если он поставил себе прочитать суру, скажем, Ясин, вышел из дома, отправился в мечеть, но когда дошел до мечети, осталось ему еще прочитать 15 аятов, например,
он давал круг специально, чтобы дочитать эту суру, потому что он вначале поставил себе цель. И вот многие ученые говорят, те, которые изучали его труды, его жизнь, его биографию, они говорят, вот причина того, что Шихабуддин Хазрат достиг такого высокого уровня, то есть галим дараджасына жетті, да, стал большим ученым, причина этого, одна из главных причин было, что он всегда старался добиваться своей цели. До конца он стремился совершить дело, которое он намеревался. Поэтому Аллах Та'аля дал ему, альхамдулилля, тауфик, свою помощь. Даже иногда были такие случаи, он шел по улице, заучивая Коран, ему салям давали, он иногда даже не отвечал на салям. И часто его начали обвинять, то есть вот он такабир, высокомерный, даже на салям не отвечает, да, а почему он не отвечал? Может быть, он даже не услышал их салям. Он заучивал Коран, вот увлекшись Кораном, он даже, были такие моменты, даже не отвечал на салям. То есть вот о нем пишут такие интересные события. Также были обвинения, что он был ваххабитом, то есть такими же именами его иногда обвиняли. Да. Вот почему хотел я вот это сказать, потому что вот эти обвинения, они очень часто не являются истиной. Просто некоторые богатые люди в Казани, когда он работал в медресе, у них по какому-то вопросу конфликт выходил, и вот чтобы унизить его степень, они просто обвиняли его такими именами, такими прозвищами. Одно из самых, скажем, важных дел, которые Шихабуддин Марджани сделал, это сказали относительно намаза. Относительно намаза, то есть он в его время было введено правило, что пятикратный намаз в течение года и летом ястой намаз читается. Вот он в этой области был реформатором, скажем. Также, когда он учился в Бухаре, он видел, как народ обращается Худжа Бахауи, я Худжа Бахауи, помоги мне, дай мне помощь. Вот был такой шейх по имени Бахауи, и к его могиле приходили и обращались, просили у него. И вот он пишет, Шихабуддин Марджани, оказывается, говорит, наши татарские бабушки, простые деревенские бабушки, даже больше знают, чем бухарские шакирды, говорит, даже. Потому что они, когда просят у кого? У Всевышнего Аллаха. Они обращаются к Нему, а не к какому-то шейху или кому-то. Вот такие интересные моменты были в его жизни. Вот это показывает нам, что на самом деле Аллах Субханаху ва Тааля дал ему тауфик, показал ему истину. И одной из причин этого он любил Коран. Он любил Коран и Сунну и старался во всех вопросах возвращаться в первую очередь в Коран и Сунну. Что касается намазов, например, он в пути объединял намазы. Да. Ну, это для нас, конечно, не является далилем. Да? Он говорил, что доказательства маликитов сильнее. Но что интересно, вот во многих поездках, где бы он ни был, он
отправляется в хадж, когда он в хадж едет, проезжает через Турцию, через Миср, Египет, и во всех вот этих странах его знали и очень уважали, очень уважали. И с кем бы он ни встречался, ему оказали гостеприимство. Даже султаны стран его приглашали в гости и с ним беседовали. Даже некоторые имамы в мечетях Медины и Мекки, они писали вот в каком-то вопросе Шихабуддин Марджани даже, оказывается, больше нас знает. Поэтому вот, альхамдулилля, он был большим ученым нашего народа, он был реформатором, как уже сказали, да, был причиной того, что во многих вопросах как бы доказать истину, и поэтому мы, конечно, должны их знать, должны их изучать. Ну, конечно, здесь, если рассказывать, можно много рассказывать, говорить. Вот есть книга Марджани, называется «Татарша язылган Марджани». Мұны енді жиын фонды шығарған про Шихабуддин Марджани. Очень хорошая книга, очень интересная. И в чем особенность этой книги? Эта книга основывается на те информации, которые написали богословы в начале 20 века. То есть это были студенты самого Шихабуддин Хазрата, которые даже встречались с его родным братом, которого мы уже упомянули, да, и написали про этого ученого. Поэтому изучайте этих ученых, в этом есть большая польза, альхамдулилля. И вот у нас сейчас, иншаллах, хазраты будут говорить о других ученых, о Риза Фахриддин, о Галимджан Баруди, да, хазратлары турында. Вот что касается Шихабуддина Марджани, про Риза Фахриддина он говорил, в этом в этом молодом человеке есть надежда. Үмітлі егет деген, үмітлі егет, если он продолжит то, что он начал, он достигнет больших успехов, написал. То есть он видел его в молодости видел, и вот такие слова сказал. Также про Галимджан Баруди, когда еще Шихабуддин Марджани был жив, про Галимджан Баруди некоторые писали, вот он сын солдат малая, то есть унижали его, и Марджани в то время отвечал им, даже если он является сыном солдата, он выше всех имамов города Казани, выше стоит всех имамов Казани. Поэтому не говорите о нем плохо, в нем есть надежда, вы это еще поймете, сказал. Вы это еще поймете. То есть он, вот, видите, он смог увидеть, что в этом человеке есть надежда. Есть надежда, что он станет, иншаллах, хорошим ученым. Ну вот, башладық енді. Риза Фахриддин турында, Галимджан Баруди турында. Закончу на этом. Благодарим Абдуль-Карим Хазрата, что он преодолел такой длинный путь, приехал с Муслюмова и дал нам сегодня очень полезную и очень важную информацию, знания про нашего великого ученого Шихабуддина Марджани. И поэтому хотелось отметить интересный момент, то что татары, наши предки, да, долгое время летом яслю намаз оставляли. Вот как бы вот мы сейчас вроде бы как бы все это читаем, все это как бы слышим, но для нас как это понять невозможно. Как вот можно намаз оставить, да? Вот, как вот можно всей деревней или, допустим, всем городом или даже всем районам специально яслю намаз не читать. Однако такое было распространено, потому что
с мая до июля краснота не уходила. Все мы же знаем, да, то, что вот краснота не уходит, краснота остается. Они говорили, то, что раз краснота не пропадает, время есту намаза не заходит, значит и он не фарз, не является обязательным. Поэтому не будем молиться, есту намаз говорили. И вот заслуга Шихабуддина Марджани в том, то, что он доказал, написал даже об этом книгу, и доказал то, что даже если время намаза не заходит, его все равно нужно совершать. И в сунне пророка Мухаммада ﷺ есть указание, как это делать. И он это довел до людей. И вот альхамдулилля, очень большая милость Аллаха, то, что по сей день человек учился он, не учился, он, допустим, там такой или этот, если он читает намаз, то он есту намаз не оставляет. Поэтому это даже есть доля заслуги Шихабуддина Марджани. Поэтому это очень важный след, который он оставил на пользу нам, мусульманам, которые жили в Поволжье. Теперь слово предоставляется мне. Я вам буду рассказывать про Алимджан Баруди. Алимджан Баруди. И этого ученого звали Алимджан бин Мухаммаджан бин Ямин бин Гали бин Кулахмед Галиев. То есть его самого звали Галимджан, отца звали Мухаммаджан, деда звали бин Ямин и так далее, и так далее. Этот ученый родился в 1857 году в селе Малые Ковали Казанской губернии, на сегодняшний день это Высокогорский район, но свое детство он провел в Пороховой Слободе. Пороховая Слобода – это Кировский район Казани, через Казанку, да, на другой стороне, и свою молодость, свое детство он провел там. Его отец был богатым торговцем, его отец с малых лет начинал работать в производстве обуви, то есть из кожи шили обувь, но впоследствии он разбогател, он был очень смышленным, и уже когда родился Алимджан Баруди, он уже был состоявшимся таким огромным купцом, то есть очень был богатым. И поэтому детство Алимджан Баруди и вообще, если смотреть всю жизнь, да, она в основном была в плане финансов с достатком. То есть у него не было сложностей с деньгами, у него не было сложностей с какими-нибудь там переездами, содержанием и так далее. И вот это вот основную часть его жизни, он жил на средства, которые остались после отца, и он сам тоже зарабатывал. Потому что вот мы сейчас об этом будем говорить, он преподавал, он писал, он как бы проводил научную работу, но вместе с этим и он и занимался торговлей, и обеспечивал самого себя финансовыми средствами. И когда он окончил учебу в Казани, он стал стараться искать место, где повысить знания, где взять еще больше, и поэтому в 1875 году он уехал в Бухару. Бухару, там в то время было знаменитое мадресе «Мир Араб», оно и в советское время работало, не закрывалось. И вот на сегодняшний день, если вы посмотрите, большинство муфтиев, особенно преклонного возраста на территории России, все они являются или учениками, или выпускниками этого мадресе. И поэтому это мадресе имеет очень большую историю. 7 лет, проучившись в этом мадресе, он вернулся домой. Но, как отмечают историки, он не просто вернулся домой, он с собой перевез множество книг. Очень много книг привез. Почти, можно сказать, целую библиотеку. И это тоже, можно сказать, сыграло на том, что он стал ученым. И когда он вернулся домой, он получил указ от муфтията, потому что раньше мулла мечети, да, он становился хазратом, имамом в мечети только лишь после того, как ему выдавали указ, назначение, сертификат, да? После этого он стал, то есть после получения указа, он стал вторым имамом белой мечети, или ее называли Тошмешет, каменная мечеть, но он сам ее называл белой мечетью. И на сегодняшний день эта мечеть называется Галеевская мечеть. Тукая 37 в Казани, если кто разбирается, да, это вот на перекрестке Татарстана и Тукая, там есть белая такая мечеть, и вот недавно отреставрировали, и он там стал работать вторым имамом, помощником главного имама. Но после этого все равно тяга к учебе была сильной,
И он что сделал? И он через год основал одну из самых сильных и самых известных мадресе Мухаммадия. И поэтому мадресе Мухаммадия на сегодняшний день работает, она на сегодняшний день есть, но ее начало, ее история начинается 1883 года, когда Галимджан Баруди, этот самый ученый, который имел достаток, у которого были средства, он приобрел одноэтажное здание. После этого, впоследствии, он достроил второй этаж, третий этаж, потом пристроил рядом еще одно здание и таким образом увеличил это здание и сделал из этого здания самое известное мадресе. Потому что у татар вообще в Поволжье было много мадресе. Было мадресе Хусейния, было мадресе Галия, мадресе Галия, было мадресе Ишбуби и так далее. Но когда мы говорим про мадресе, у нас в голове сразу же всплывает, или должно всплывать, да, мадресе Мухаммадия. Потому что очень было известным и дало очень много учеников. Как жили в то время татары, конечно же, он подвергался многим гонениям, то есть его постоянно вызывали на допросы, жандармерия постоянно ему что-то пыталась запретить делать, и в том числе его часто обвиняли в том, что он якобы хочет установить панисламистские взгляды и так далее. Но для тех времен это было нормально, это было естественно. Жить в такой среде, в таких ситуациях. Но, альхамдулилля, вот насколько я читал, насколько я уточнял, физических каких-то этих ему не причиняли. Только лишь тем, что постоянно что-то вызывали, что-то там, допустим, да. Вот. Впоследствии он стал выпускать, то есть также одна из заслуг этого ученого, он стал выпускать журнал «Дин ва адаб». «Ад-дину валь адаб». Этот журнал был из 32 страниц. И как вы думаете, с какой частотой он выпускал эти журналы? Один раз в месяц, один раз в квартал, один раз в полгода. У нас сейчас журналы как выходят? Он выпускал этот журнал 3 раза в неделю. Представьте, 32 страницы, 3 раза в неделю. И он начал выпускать его в 1906 году. И когда запретили выпускать, потому что была цензура, ему запретили выпускать журнал, это было в 1908 году. И поэтому был потом определенный такой период, 5 лет ему было запрещено заниматься изданием, да? Потом в 1913 году он опять начал издавать этот журнал, и окончательно журнал закрыли в 1917 году. Но представьте то, что вот еженедельно, да, по 3 раза, 32 страницы журнал, и сколько набралось наследия. И как говорит, и мы еще об этом будем говорить, как говорит сам Галимджан Баруди, он хотел распространять знания, он хотел распространять, исправлять ошибки, которые были у народа. А как это можно было сделать? Как, допустим, находясь в Нижнекамске, находясь в Казани, объяснить человеку, который живет в деревне такой-то, допустим, там, Агрском районе, Менделеевском районе, что вот так вот делать нельзя, когда человека хоронишь. Если это сейчас легко, телефон, интернет, там, телевидение, YouTube там, и так далее, нет. А в то время только лишь через печатные издания. По-другому донести до них было сложно. И поэтому его также одной из основных заслуг то, что он выпускал журнал, в котором он боролся с невежеством, боролся с разного рода нововведениями, боролся с разного рода ошибками, исправлял и делал это, старался делать, чтобы это соответствовало сунне, чтобы это соответствовало истине, чтобы это соответствовало словам ученых. Также нужно отметить то, что из-за его бурную такую деятельность, образовательную деятельность, его подвергали ссылкам. Его сослали в Вологодскую область. Это сейчас, как бы, альхамдулилля, это сейчас не применяют, да, но в то время очень было распространено за любое, допустим, какое-то, обвинение, допустим, просили у царя, чтобы человека сослать в Сибирь, сослать там на север, Архангельск, Вологда и так далее. То есть в такие отдаленные районы, где таким образом человек как бы отдалялся от своих родственников, близких, друзей и проводил там определенное время. Его сослали в Вологду.
Это было в 1908 году в Вологду, но когда он прибыл туда, он написал письмо царю и попросил, чтобы ему разрешили провести ссылку за границей, то есть в арабских странах. И ему разрешили, и он выехал из страны. Он долгое время жил в Стамбуле, он жил в Ливане, в Бейруте, он жил, когда совершал хадж, а также и в Мекке, и в Медине, и поэтому вот это время ссылки он провел за границей. И в конце уже также одной из основных его заслуг в том, что он был первым избранным муфтием мусульман. Вот мы сейчас говорим Татарстан Джумхурияты Мусульманнар Диния Назараты, Духовное управление мусульман Республики Татарстан. Эта организация на самом деле, она возникла, то есть ее создали давно, еще во время Екатерины II. И вот тогда сложившаяся традиция была в том, что руководство, цари, там, ихние приближенные назначали муфтиев. Но после того, как царь отрекся от престола, установилось временное правительство, мусульмане сделали форум, Курултай, да, и что сделали? Было предложено несколько кандидатур, Муса Бегиев, Зия Камали, Галимджан Баруди, а также другие, и вынесли на голосование. И кто победил в этом голосовании? Конечно же, Галимджан Баруди, и он даже в это время даже не присутствовал в этом собрании. Он был в поездке, он был далеко. И когда приехал, он еще раздумывал, он еще советовался с людьми, и только лишь потом принял пост муфтия и стал избранным муфтием. Но потом, как мы знаем, да, потом пришла советская власть, установилась диктатура, да, религия была официально отделена от государства, и таким образом большевики додавили муфтият, то, что он прекратил свое существование, можно сказать, да, и уже после смерти Галимджан Баруди там уже было все очень сложно и очень плохо. И Галимджан Баруди умер в Москве в 1921 году. Он поехал в Москву, он писал письма, когда вот эти года, 20-е годы, если вы откроете историю, вы можете увидеть то, что в Поволжье установилась очень сильная засуха. Очень сильная засуха, и в Поволжье был голод. И даже за такой степени сильный голод, то что вот некоторые татарские писатели, особенно вот Галимджан Ибрагимов, пишут, то что некоторые даже люди, такие же татары, как и мы, доходили, говорят, до людоедства. Именно по причине того, то что был страшный дикий голод, нечего было есть, и то, что некоторые даже доходили до людоедства. И вот в это время описывают историки, то, что Галимджан Баруди даже писал письма на имя Сталина. Сталин в то время, он не был генеральным секретарем партии, да? Он еще был, по-моему, если не ошибаюсь, нарком внутренних дел, по-моему, да? В общем, он был, если говорить современным языком, одним из министров кабинета министров, да? Он был министром при кабинете министров, и он ему даже написал письмо, говоря то, что вот у нас сложилась такая ситуация, очень тяжело, вы не можете выделить какие-нибудь средства там, и так далее, пытаясь бороться с голодом. И сам лично из своих средств он тратил на того, чтобы бороться с голодом, а также кормить людей. И также интересный факт из жизни Галимджан Баруди, то, что он всю свою жизнь не получал зарплаты. Он преподавал бесплатно, он выпускал журнал за свои средства. Он, когда даже стал муфтием, он не тратил то есть не брал зарплату. Только лишь потом, когда установилась советская власть, большевики и так далее, только лишь потом он уже не мог себя содержать, и он начал получать зарплату в муфтияте. Все это время он жил на свои средства и тратил свои средства. И таким образом то есть был абсолютно независимым человеком, и на которого было очень сложно повлиять. И поэтому вот это вот интересные факты из его жизни. Теперь я хочу сказать некоторые вырезки из его журнала, где он говорит о проблемах, которые вроде бы существуют и у нас.
Ну, во-первых, нужно сказать то, что Галимджан Баруди это был признанный ученый с мировым именем, и о нем даже писали в газетах, когда он приехал на хадж, о нем даже писали в газетах то, что, и говорили, то, что приехал один из великих людей, которому должно оказываться забота и почет Галимджан Хазрату. О нем писали даже в газетах. И поэтому это не просто был ученый местного размера, он был ученый с мировым именем, и о нем откликались даже иностранные газеты и средства массовой информации. Также одной из заслуг Галимджан Баруди заключается в том, что он один из первых, кто начал проводить пятничные хутбы на татарском языке. Жумга хутбасы татар тилинде. Вы спросите, а что же такого удивительного, да? Что такого, то, что на татарском языке? У нас и сейчас на татарском языке, да? Даже если в зале никто не понимает по-татарски, все равно будет на татарском языке. Оказывается, нет. Раньше у татар, потому что это отражается в ханафитском масхабе, хутба должна проводиться строго на арабском языке. И хутба это не наставление людям, это возвеличивание Аллаха, это зикр. И поэтому татары долгое время проводили хутбы на арабском языке. И то есть имам пришел, прочитали 4 раката сунната, имам зашел на мимбар, на арабском что-то сказал, кто понял, тот понял, кто не понял, тот проспал свое, да, спустился, прочитал намаз и разошлись по домам. Вот так вот было. И даже писали письма из районов в журнал «Дин ва Адаб» и писали то, что у нас, говорит, некоторые во время хутбы даже, говорит, храпят. Представьте, да, он слушает хутбу, кто-то слушает, а кто-то храпит, да. Почему? Потому что не понимали по-арабски. И вот Галимджан Баруди одним из первых выступил против этого. Он сказал, что хутба призвана для того, чтобы людям делать наставления. Человек один раз, может быть, придет в мечеть, и ему нужно в этот момент, ему сделать нужно наставление, чтобы он вспомнил об Аллахе, чтобы он забыл о грехах, чтобы он отдалился от шайтана. И поэтому он ввел то, что нужно проводить хутбы на татарском языке. И поэтому, что он говорил? Имам, говорит, взбирается на минбар, несколько слов говорит по-арабски, возвеличивает Аллаха, прочитывает аяты из Корана, делает салават, а потом на татарском языке людям делает вагаз с минбара. И поэтому этого была его одной из основных заслуг. Но, конечно же, против него выступали, говорили, ты там, изменяешь то, что делали наши деды, бабайлар эшләгәнне бузасың син, бабайларга каршы чыгасың, да? Вот так его ругали, и таким образом, но все равно, альхамдулилля, вот на сегодняшний день мы на татарском языке проводим хутбы, да, люди понимают, и где-то, может быть, в каких-то мечетях проводят на том языке, на котором, который понимают все прихожане, русский язык там или еще какой-нибудь другой язык, да, и поэтому вот это вот является его заслугой. Также он очень большое внимание уделял намазу. Он не просто, распространял знания, но он также очень большое внимание уделял практике. Чтобы ты не просто на словах что-то знал, что-то изучал, что-то читал, чтобы ты это принимал на делах. И поэтому очень важное ударение делал на намаз. Также в то время среди татар пошло такое разделение. Были кадимиты, были джадидиты. Кадимиты – это консерваторы, которые выступали за все старое, да? Джадидиты – это в основном реформаторы, которые выступали за все новое и так далее. Сейчас трудно сказать 100%, кто был прав, потому что и у тех, и у других были плюсы и были минусы. И поэтому срубить с плеча и сказать, кадимиты все плохие, а джадидиты хорошие, неправильно. И точно так же говорить то, что джадидиты это либералы, которые оставили религию, а кадимиты, которые сохранили религию, тоже неправильно. Потому что у всех были свои преимущества и недостатки. И в то время кадимиты что говорили? В то время кадимиты могли обвинить человека в неверии только лишь потому, что он одел шляпу.
Вот бабайлар кибирилер говорит шляпалер, одевают же в деревне шляпу, да, обычную такую шляпу. В то время кадимиты могли сказать: одел шляпу — кафир, шляпу одел — кафир, ты тоже кафир, да? И могли спокойно вот так вот что сделать? Огромное количество людей назвать кафирами только лишь потому, что он одел шляпу, одел еще что-то, да? И Галимджан Баруди, конечно же, он выступал против навязывания ярлыков. Нельзя говорить просто так, то, что он одел какую-то одежду, и называть его кафиром. Возможно, он совершил какую-то ошибку, но сразу же, только лишь потому, что он одел одежду, шляпу там и так далее, и называть его кафиром, это неправильно. И поэтому он говорил, однако реальное воздействие одежды на религию и веру человека, как, например, из-за какой-либо одежды кто-то может стать верующим, а кто-то неверным, по нашему мнению, неправильно. И хадис не несет в себе такого мнения. Также вот Дин ва Адаб журнал был известен тем, что люди писали то, что у них происходит в деревне, в городах, а он отвечал и говорил, что правильно, а что неправильно. Вот, например, Галимджан Баруди, как и Шихабуддин Марджани, боролся против культа святых. Культ святых. То есть, если какой-нибудь человек, который говорил «ул аулия, ул вали, ул изге», да, он святой, он аулия, во время его жизни и после его смерти некоторые приходили к его могиле и спрашивали помощи, Галимджан Баруди выходил против этого. Он боролся против этого и говорил то, что посещение могил, оно не для того, чтобы и спрашивать у покойника, который лежит в могиле. Посещение могил является, то есть приказано нам посещать могилы. Почему? Чтобы мы вспоминали о смерти. Чтобы мы вспоминали то, что жизнь, она не вечная, она ограниченная. А после этого придет спрос Аллаха, придет имтихан, экзамен, да, и придет вечная жизнь. У кого-то будет вечная жизнь в огне, у кого-то будет в раю. Поэтому он выходил против этого. И поэтому, смотрите, вот интересный момент, да, биляр. Слышали когда-нибудь про биляр, да? Там и сегодня приезжают в определенные дни, говорят, что там якобы там священный родник, святой родник, нужно пить воду, режут там барашков, делают жертвоприношения и так далее, и так далее. Посещают могилы якобы ханов, захороненных там, да? И вот в то время, еще 100 лет назад, можно сказать, да, Галимджан Баруди выходил против этого. И что он говорил? Он говорил, нельзя, говорит, оставлять садака на могилах святых. Раньше что делали? Вот к могиле приходили и бросали деньги. Это, говорит, садака этим могилам, говорит, да? И он говорил, нельзя, говорит, так поступать. И нельзя там делать жертвоприношения. Нельзя у них и спрашивать помощи. Потому что мы должны молиться, мы должны и спрашивать помощь лишь у одного Аллаха. И нельзя, говорит, что делать? И нельзя и спрашивать свою нужду. То есть раньше что было, да? Если женщина не могла забеременеть, она ходила к этим могилам и говорила, хочу забеременеть там и так далее. Если кто-то не мог жениться, то и спрашивал о своей нужде. То есть каждый приходил со своей нуждой. А Галимджан Баруди говорил, нельзя и спрашивать это у могилы. То, что вот там, говорит, делается в биляре, это, говорит, неправильно. И он сказал, смотрите, это, говорит, противоречит сунне. И не только сунне, говорит, это является, говорит, скверным нововведением, бидагатом. И даже это, говорит, является, говорит, идолопоклонничеством. Уасяниет, говорит, мәжусилик тердевайте. И поэтому его слова, они очень резкие слова и очень правильные слова. И он таким образом на страницах своего журнала боролся с теми ошибками, которые были среди народа. И поэтому он говорил, каждый раз, когда выходила у него возможность, он говорил, когда вы видите могилы, то вы вспоминайте об ахирате, о вечной жизни. И вспоминайте о том, каково сейчас этому человеку, покойнику. Если он праведный был человек, альхамдулилля, а если он умер грешником? Вот представь, смотри на него и думай, он умер таким-то, таким-то, он умер, совершал грехи, он умер с долгами. И говорит, думай теперь о нем, что с ним сейчас происходит. Он уже умер, он уже в могиле, а ты еще живой. Поэтому будь осторожен. И он призывал нам брать гайбрат аларга шакарды, да, чтобы мы брали себе это в назидание. И
Также он уделял очень большое мнение, то есть уделял очень большое, то есть занимался тем, чтобы во время намазов люди совершали намаз правильно, без ошибок, без каких-то непонятных зикров, без новых придуманных каких-то гайбадатов, поклонений, и чтобы наши гайбадаты соответствовали сунне пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, соответствовали словам ученых. И поэтому можно сказать, что Галимджан Баруди был ханафитом, и он часто ссылался на книги ученых ханафитов, но вместе с этим он никогда не был фанатиком, не был слепым приверженцем одного мнения. Если он где-то видел то, что другое масхаб, другое мнение более сильное, то он принимал это мнение и не проявлял слепого следования. Вот, например, между двумя саджда, саджда кылабыз, когда мы делаем первое саджда, мы говорим Аллаху Акбар и садимся. Так ведь? В некоторых книгах не ханафитского масхаба пишется, что нужно делать дуга «Рабби гфирли, Рабби гфирли». В ханафитском масхабе об этом ничего не сказано. Как говорит Галимджан Баруди, в ханафитских книгах об этом ничего не сказано, но это приводится в других книгах других масхабов. И ханафиты, говорят, не опровергают эти дуа. И поэтому нужно говорить вот это вот дуа «Аллах магфирли, вархамни, ваджбурни, вахдини, варзухни». И поэтому он даже в вопросах поклонения не совершал слепое следование, слепо не следовал одному масхабу. И последнее, на этом я закончу, да, когда умер его учитель, шейх Зайнулла Расулев, он умер в другом городе, не в Казани, Галимджан Баруди прочитал за него джаназа намаз за отсутствующего человека. В ханафитском масхабе этот намаз не читается. То есть джаназа намаз читается лишь тогда, когда перед тобой покойник. Если покойник умер в Новосибирске, а ты в Нижнекамске, то ты по ханафитскому масхабу не должен совершать джаназа намаз. Однако вместе с этим Галимджан Баруди прочитал намаз, джаназа намаз за отсутствующего человека, за своего учителя Зайнулла Расулева, и что сделал? Прочитал джаназа намаз и сказал: хоть это и не принято у нас в масхабе, остальные масхабы это признают. Конечно же, масхабы не могут запретить то, что подтверждается сунной. И за прежних ученых читали заупокойную молитву во многих регионах. И поэтому, когда до нас дошло известие о смерти нашего отца в Мекке, он был в Мекке во время хаджа, и его отец умер, в священном хараме мы тоже прочитали за него молитву. И это было сделано и в Каире то же самое. Было сделано в Каире то же самое. Поэтому это был удивительный человек, и он оставил очень много трудов, которые мы должны изучать, которыми мы должны пользоваться. И поэтому, опять повторим, да, то, что у татар тоже были свои звезды. У татар тоже были свои полярные звезды, как говорится, да, которые освещали дорогу знаний. Теперь слово предоставляется Фаниль Хазрату. Фаниль Хазрат уже вы все знаете, так ведь он не нуждается в представлении, и он будет вам рассказывать про Риза ад-Дина бин Фахриддин. Вассаляту вассаляму аля расулилля. Я очень сильно не буду останавливаться на жизнеописании его. Истинное единобожие заключается в том, чтобы очистить Аллаха от соучастников божественности, посвятить поклонение только Ему, не бояться никого, кроме Него, полагаться только на Него и не брать иных господами. Посланники обучали людей этому единобожию. Это слова Рида ад-Дина Фахриддина. Этот человек уникален тем, что родился, учился, работал и умер в России. И лишь однажды, то есть один раз только в жизни, выехал за пределы России. Это было в 1926 году. Выехал на первую международную конференцию мусульман в Мекке, где был избран вице-президентом конференции. Он родился в 1859 году, преподавал в Альметьевском районе. Потом его пригласили работать казыем в муфтият, который находился в то время в Уфе. Про его честность один из современников писал так: Риза ад-Дин Хазрат уехал из муфтията, не накопив даже себе на шубу. То есть брал только то, что полагается.
А потом он переехал в Оренбург, работал редактором в журнале «Шура», который начал издаваться в 1908 году, в январе началось, и в 1917 году в декабре закончилось. То есть 10 лет эта газета выпускалась, он был редактором, она выпускалась 2 раза в месяц. Там разбирались исторические вопросы, вопросы литературы, религиозные вопросы. То есть были на разные темы. На разные темы. В течение 10 лет в этой газете, в этом журнале написали статьи более 880 авторов. То есть Рида-ад-Дин был, и сам Рида-ад-Дин более 180 статей написал в этой газете. После этого он был выбран казыем в муфтият, а после смерти муфтия Баруди его также выбрали муфтием. Это было в 1922 году. Он много чего сделал, чтобы перечислить это все, времени не хватит. Он был муфтием, он был казыем, он был редактором и написал очень много книг, много чего издалось, но того, что не издалось, еще имеется больше 40 томов. Находится в Уфе. То есть очень много книг. Это книги, много книг было написано «Ильмур-Риджаль», то есть посвященные биографиям людей. Он писал не только про татарских известных личностей, но и также написал об известных мусульманских личностях, как Ибн Араби, как Ибн Тайми, как Газали и других. Мухаммад ибн Абдуль-Вахаб даже про него писал, когда начали неправильное представление о ваххабитах давать, то, что они не верят в пророка Мухаммада, и он начал даже про него отдельную статью написал. Он очень много времени уделял Корану и хадисам, то есть объяснению хадисов. У него есть книга «Коран» и его издание «Кутубу Ситта», 6 сборников хадиса и их авторы. Также у него есть «Джавами валь-Калим», шарха книга. Он очень строго относился к вопросам единобожия и постоянно писал о пагубности многих народных поверий и суеверий в различных про различные мистические силы. Он говорил, посланник Аллаха принес великую, чистую, практичную и нравственную религию, но после сподвижников и их последователей прошло немного времени, как в эту религию добавилось много выдумок и измышлений. Были выдуманы искусственные правила и обычаи, полностью противоречащие Корану. По этой причине возникли бесчисленные течения и направления. Строительство мечетей и зданий над могилами, развешивание там лав и жертвоприношения на могилах, совершение поездок к местам помимо 3 мечетей с целью получения благословения, к могилам опять же, особенно к могилам святым, обращение к мертвым за помощью, воззвание к ним с мольбами во время бед со словами «помощь о такой-то», обеды ради покойного, назр делать именем покойного, не именем Аллаха. Все этого не было в религии Аллаха, который принес посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Также Риза-ад-Дин Фахриддин пишет о некоторых нововведениях в своей книге «Джавами валь-Калим», шарха, в 1916 году издался. На русский так и не перевели его полностью. И на современный татарский есть на современном татарском, но там много чего убрали. Много чего убрали, поэтому лучше обращаться к старой татарской версии. Она есть как и на кириллице, так и на арабскими буквами. Мы упоминаем для примера некоторые выдуманные деяния, которые совершаются повсеместно под видом религии и поклонения. Вот. Первое, он пример приводит в этой книге «Джавами валь-Калим шарха», пребывание в день Ашура в трауре. Ашура. Празднование этого дня шиитами и суннитами с целью приближения к Аллаху является нововведением и заблуждением. Это мероприятие было придумано очень поздно. Есть версия, что его ввели около IX века.
По мнению некоторых, распространили этот обряд суфии. Относительно желательности поста Ашура есть только один достоверный хадис, остальные хадисы выдуманы. Очень печально, что Айни ввел в толкование такой печатной книги, как Сахих Бухари, уличные рассказы, подобные этому. Аллах в день Ашура почтил 10 пророков 10 делами. То есть про бид'аты, которые делаются в день Ашура, писал. Намазы ночи Рагаиб и Бараат. Совершать дополнительные молитвы вне запрещенное время – хорошее дело, но они должны приобретать форму, отличную от сунны, но они не должны приобретать форму, отличную от сунны пророка, мир ему и благословение. Когда поклонение принимает особую форму, то требуется на это особые доказательства. Поэтому намаза Рагаиб в месяц Раджаб и Бараат в месяц Шахбан является нововведением. Приводится, что их ввели Абу Таиб аль-Макки и Абу Хамид аль-Газали, суфии, имеющие мало знаний о хадисах и сунне. Третье. Чтение Корана за деньги. Чтение Корана тахлиль у мертвого. Подаяние гур относится к этому, когда мулла приходил и последние вещи забирал у родственников покойного. Посещение могил с целью обращения к мертвым за помощью, это может оказаться даже хуже, чем нововведение, писал он в своей книге Джавами аль-Калим Шарха. То есть очень много вот этим делам он давал внимание. Также очень большое внимание он уделял семье, вопросам семьи. У него есть книга «Гаиля. Семья». Вот некоторые вещи вот зачитаем, чтобы понять чуть-чуть его, то, о чем он писал. Например, в книге «Гаиля» он писал: «Знать правила управления семьей, уметь применять их в своей жизни является для нас, мусульман, очень важным делом. Ведь если в семьях не будет порядка и основ воспитания, ни одна нация не сможет существовать, какой бы великой она ни была. Подсчет нации заключается не в миллионах солдат и строительстве огромных пароходов, а в семье, на которой мы зачастую внимания не обращаем. Если в семье нет порядка или порядок этот испорчен, то последствия это отразятся на всей нации. Достоинство сменится низостью, прогресс упадком, а фундамент развалится и откроется последняя страница книги их истории». Писал он также: «Жена при условии ее праведности – первостепенная причина счастья в этом и загробных мирах. При этом в ее руках и все виды блаженств. Праведная жена – нескончаемое сокровище, спутник мужа в этом мирском путешествии, опора в трудностях и утешение в горестях». Также он писал: «Разумная жена на пути улучшения семьи не проявит и малейшее легкомыслие. Во всех делах она будет соблюдать умеренность, будет искать довольство мужа, почитать его родителей, родственников, не общаться с его недугами». Также и насчет много чего он написал и мужьям. Однако в отношении любви муж и жена не должны быть безучастными сторонними наблюдателями, а должны вносить свою лепту для ее обретения. Если будут предпринимать причины, то появится любовь, которая даже не было, укрепится та, которая ослабла. Муж должен знать женскую природу и поступать сообразно ей. Женщины ведь более вспыльчивы, сердца у них более узкие, даже шутки воспринимаются всерьез. Поэтому пусть муж проявится великодушие и закроет глаза на женские слабости. Муж не должен враждебно и высокомерно относиться к своей супруге. Наоборот, пусть держит себя скромно, но степенно. Это в совокупности привлекает сердце женщин. Так, благочестивый муж в делах советуется, если уходит куда-либо, сообщает, чтобы жена, если что случилось, не осталась в растерянности. Не стоит думать, что женщины неразумны и не годятся давать советы. Есть такие женщины, разум которых приводит разум сотен мужчин, писал он. То есть очень много писал также, что касается воспитания, что касается семьи. Это можно найти в книге Джавами аль-Калим Шарха. Там очень много полезных его советов, касающихся семьи и вообще в религии в общем. Также он много уделял истории татарского народа. Он описал наших ханов, которые правили нашими предками, начиная с Булгарии и заканчивая Казанским ханством, включая и Золотую Орду. Поэтому этот обыкновенный деревенский мулла, то есть он в России только учился, больше негде. Один раз только выехал за пределы России, это было когда что? Поехал в Мекку.
Был уважаем в научной среде Москвы и Петербурга. Он писал книги даже тогда, когда ему их некому было писать. Мусульман практически не осталось. Однако он не прекращает писать свою книгу. Даже в советских реалиях 20-х и 30-х годов прошлого века он продолжает свое благое дело. У него есть книга «Асар» про людей, живших в Поволжье. В первый раз он говорит: я писал «Асар» с большим желанием и воодушевлением, а сейчас я делаю это для того, чтобы найти утешение моему сломленному духу и зараненному сердцу, чтобы потушить пламя горести. В первый раз я писал чернилами, сейчас же я окунаю перо в свои слезы. Я знаю сегодня, что никто не будет читать «Асар». Я пишу, переписываю и не думаю, что те, кто будет жить после нас, прочтут это. Понятно, что у безбожьего народа, то есть коммунисты пришли, религию начали притеснять, поэтому понятно, что у безбожьего народа не будет ни нужды, ни желания читать сочинения вырождающихся в этом государстве тюрков и мусульман. Я пишу с другой целью. Из этих слов, написанных в 1929 году, мы видим, что ученый, даже находясь в глубоком душевном упадке, не бросал свое любимое дело. В СССР его жизнь была очень трудной, так как, несмотря на то, что он был муфтием, он должен был платить большие налоги, чтобы прокормить. Он вынужден был продавать редкие рукописи. То есть даже хлеб ему в 2-3 раза дороже продавали. Любой продукт больше продавали, и еще сверх этого еще надо было платить налоги за то, что он был мусульманином. После его смерти в 1936 году практически всех сотрудников муфтията расстреляли. Расстреляли и 2 его сыновей. Пусть Аллах помилует и простит его, и всех ведет в рай. Тут вот мне еще хотел бы прочитать я письма, которые он писал во время СССР. Чтобы понять, в каком ситуации он жил, и при этом он распространял религию, распространял единобожие, писал на актуальные темы, распространял религию и был очень знающим человеком, несмотря на то, что он, как я сказал, что никуда не уезжал, да. Вот одно из писем, которое он переписывался с финским татарином, Имададдин Джамалюддин. 2 письма прочитаем, всего 4 письма он написал. Мы прочитаем последние 2 письма. С именем Аллаха Милостивого, Милосердного, уважаемый имам Афанди, доводим в соответствии с пророческой традицией наши персональные и общие приветствия до вас самих и вашей семьи, ваших близких и друзей, а также доводим до вашего сведения, что мы молимся за вас, прося за вас благ. Этот человек, потому что помогал часто Реза ад-Дину в это время. Мир вам, милость Всевышнего и благословения. Наши дни проходят без изменения. Мы довольны решением и предопределением Аллаха. Хвала Аллаху за это. Письмо ваше за 25 декабря получил 3 ноября. Узнав о том, что вы жив-здоровы, поблагодарил Аллаха. Решив написать общий ответ, сначала ждал ваши подарки, через неделю получил доллары, а сегодня, 19 ноября, получил посылку. Аллах напомнил вам о нас, сирых и слабых. В это время, когда мы живем отрезанными от всего мира, сделал вас причиной поднятия нашего настроения. Я бессилен отблагодарить Аллаха и воздать вам чем-то за это. Пусть Аллах достойным Его милости образом воздаст вам благом и милостью в этом и в иных мирах, и в ином мире. В это время, когда все близкие убегают друг от друга и заняты лишь собой, пусть Аллах по своей милости даст вам безопасность. Моя супруга, не совладав собой, плачет, сидит и льет слезы на молитвенном коврике, причитая, какие же мольбы творить за этих людей. Аллах знает, мы не мечтаем, что эти блага окажутся, не мечтали, чтобы эти блага окажутся у нас. Там еда была послана в посылке и одежда какая-то. Даже во сне не смогли увидеть этого. Наши дела, конечно же, вам неизвестны, но все же вы помогли нам, как будто вы увидели и узнали все о нашем состоянии. Пусть Аллах даст вам и человеку, который дал деньги, уйти из этого мира с верой и встретиться с родителями, бабушками и дедушками Всевышним в высшем раю у нашего пророка.
Доведите до того человека нашу радость и благодарность. Мы не надевали куда там, даже не видели таких одежд уже 15 лет. Доллары оценили по курсу золота 44 рубля 78 копеек. Для нас это богатство Сулеймана. В то время, когда жили с мыслью, как же проведем пост, как же ураза будем держать, что кушать будем, нечего кушать. Сейчас избавились от этих переживаний. Соизволение Аллаха проведем священный Рамазан и благословенный праздник, как и раньше, лет 20 назад, в полном довольстве. То есть, когда еще была царская Россия. Поскольку причины этого были вы и так далее. И вот 4-е письмо, оно не такое длинное. Ваше письмо за 20 ноября благополучное и вовремя пришло. Это письмо было перед смертью. Нам стало известно, что оно написано вами. Вы не забывали о нас в местах своего путешествия. И это, конечно же, приятно. Сами проводим дни обычно. И не думал, что жизнь моя будет такой долгой. Я родился 7-го Джумад-аль-Ахир 1275 году по хиджре, то есть 31 декабря 1858 году, или же 12 января 1859 года. Кроме одного младшего брата, родившегося от моей второй матери, все мои братья и сестры, родившиеся от родной матери, уже покинули этот мир. Не остались из сверстников. То есть у отца было 2 жены и 11 детей. Время провожу за письмом, стирая и исправляя. Надежды, что у написанного мной будут читатели, нет. Да и причин и надежды нет. Но по причине занятия письмом и чтения забываются горести, и время проходит в спокойствии. Это великое благо. В любом случае, надеюсь, что не стану обузой для людей и по милости Аллаха, будучи верующим рабом, с легкостью уйду из этого мира. Напишу вам в ответ, если предпишет Аллах, сразу же, как благополучно получу вашу посылку. 20 октября послал вам письмо и таблицу, касающуюся начала месяцев. В нашем письме нет упоминания о получении их вами или вы их не получили. Когда встретитесь, доведите мои приветствие мулле Вали Ахмету Афанди Хакиму. Если кто-то будет спрашивать, то им тоже. От себя и спутницы доводим до всех ваших родственников, особенно жене Фатиме Ханум, дорогих детей и Халиде и Закия, наши приветствия и благие мольбы. Пусть Аллах дарует вам всем нам свою вечную милость, доброту и осчастливит нас, делав своих рабов, о ком сказано, нет над ними страха, и не будут они опечалены с пожеланием мира и уважением. Долго не прошло времени, и он в 1936 году покинул этот мир. Аллах Тааля забрал его душу. Рахимахуллах. Вот все, что я хотел сказать. Аллаху на рахмате, джазак Аллаху хайран, фаниль хазрат, за то, что он нам рассказал очень много важной информации. Смотрите, вот теперь мы с вами сегодня изучили Шихабуддина Марджани, Алимджан Баруди, а также Ризаддин бин Фахраддин. Это были люди глыбы, это были люди, то есть звезды, это были ученые. Но они же не были какими-то инопланетянами, они не были какими-то марсианами, они были людьми такими, которые жили в этих местах. Они разговаривали на нашем языке, они были нашего народа. И поэтому нам, ладно, если от нас уж то, что уж не получится, да, с нами и так, все уж ясно, но хотя бы нам нужно стараться, чтобы наши дети, чтобы наши внуки, а также дети наших внуков, чтобы были знающими, чтобы стремились к знаниям, чтобы их стремились к религии, с малых лет, чтобы старались выучить как можно больше Корана. То есть, если мы сами не будем воспитывать своих детей, то у нас больше так и не получится никогда. Ни Баруди, ни Фахраддина, ни Шихабуддин Марджани больше не будет. Если мы сами не будем стараться и как бы сажают саженец в огород и поливают его, удобряют его, да? Если мы точно так же не будем поливать, удобрять и взращивать, то у нас не появится таких новых ученых. Поэтому нужно стараться, чтобы и впредь наши дети, наши внуки, чтобы они получали как можно больше знаний, чтобы они были
теми самыми людьми, которые будут освещать дорогу к истине людям, да, и будут теми, которыми будет доволен Аллах Субханаху ва Тааля. Поэтому я благодарен, чтобы вы досидели, дослушали, хоть и было тяжело, да, но альхамдулилля, все равно что-то новое мы изучили. Поэтому вот сейчас еще слово Абдуль-Карим Хазрату, он напоследок хочет вам сказать несколько слов. Аллахна рахматы болсын, har баршабызға. Хотел пару слов добавить вот, относительно этих трех ученых. Они все очень сильное внимание уделяли на воспитание человека, на единство мусульман. Даже, например, во время, когда Шихабуддин Марджани совершал хадж, он увидел, как утренний намаз, он говорит, в Мекке утренний намаз сначала читают первыми шафииты, потом маликиты, потом ханбалиты и потом ханафиты. То есть они отдельно читали, выстаивали намаз. И вот он очень переживал. В таком, говорит, благословенном месте, он говорит, все мусульмане из разных стран, приехавшие, они должны читать за одним имамом. То есть он беспокоился за единство мусульман. Они переживали за это. И во-вторых, вот как бы узнали, Азма Купма Дегандай, все они очень сильно занимались историей, изучали историю. То есть это не зря. Вот мы также должны знать свою историю, изучать должны. И своим детям, своим внукам также должны дать информацию об истории своего народа. Это о наших ученых, это очень важно. И вот мы же сказали в некоторых вопросах, они делали иджтихад, они принимали определенные решения. Вот здесь, конечно, мы должны быть осторожными. Вот же Шихабуддин Хазрат там, или Галимджан Баруди, он же выбрал себе, то есть мог выбрать себе, то есть определенное мнение. Но кем были они и кем являемся мы? Они были учеными, они изучали. Вот, например, Шихабуддин Марджани, у него все произведения написаны на арабском языке. Это как бы для нас определенную трудность создает. На арабском языке писали, потому что они очень как бы знающими были. И исходя из этого, то, что они были знающими людьми, они могли делать иджтихад. Они могли делать выбор в определенных областях, то, что относится к фикха. А мы, конечно, должны быть осторожными, да. Мы до этого еще не доросли, и альхамдулилля. Поэтому пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст нам благие знания, пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст нам единство, и пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст, чтобы и среди наших детей, среди наших внуков, нам уж, не знаю, от нас самих такие ученые выйти, мы уже старые, да, вот пусть балаларыбыздан, онукларыбыздан выйдут благие ученые, которые будут хранить сунну пророка, саллаллаху алейхи салям. Джазакум Аллаху хайран, Аллахның рахматы болсын. Муслим районы қардашларынан сізге барығызға да көп сәлемдер. Аллах Тағала енді рахматынан қалдырмасын. Джазакум Аллаху хайр. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.